Здравствуйте, ребята! Сегодня на уроке, как вы уже догадались, мы будем говорить о Пасхе, о самом светлом и радостном празднике. Его именуют праздников праздник, торжество из торжеств. Воскресение из мертвых Иисуса Христа – величайшее событие евангельской истории. Многие художники, композиторы и поэты посвятили этой радости свои произведения. По христианскому учению Иисус Христос умер и воскрес на третий день, и своим воскресением победил смерть и подарил живущим на земле радость и веру на вечную жизнь. Непременным символом Пасхи является яйцо. Оно имеет мифологический смысл – рождение и воскресение. Пасха совпадает с весенним возрождением природы, началом нового годового круга. После своего воскресения Господь приветствует всех словами «радуйтесь», а апостолы, ближайшие ученики Христа, возвестили эту весть по всему миру. Эта же радость и появляется в сердце человека, когда он слышит «Христос воскресе», а в душе у него откликается «Воистину воскресе». Начинается праздник в церкви с пасхального богослужения. Во время всеночной службы звучит тропарь. Тропарь – это краткое песнопение, которое прихожане поют вместе с церковным хором. В тропаре всего лишь 3 звука, и тропарь звучит возвышенно, торжественно и празднично. До этой великой радости был очень тяжелый и трудный путь Иисуса Христа. Воспоминания о последних днях его земной жизни, о распятии, о его смерти верующие посвящают последнюю неделю, которая называется Страстная. Снятое с креста распятое тело Спасителя его ученики поместили в пещеру вблизи Голгофы и привалили огромным камнем и удалились. Наутро женщины из числа учеников Христовых пришли, чтобы помазать его тело ароматическими маслами. Мария Магдалина, которая оказалась у гроба Господня первой, увидела, что он пуст. Потом подоспели и другие женщины. И появился ангел, и возвестил он радостную весть «Христос воскресе!» и повелел эту весть рассказать всем ученикам. К празднованию Пасхи нужно готовиться заранее. Верующие соблюдают 7-недельный пост. Это время покаяния и очищения. В чистый четверг верующие стараются убраться в домах. С пятницы начинают красить яйца и печь куличи, а в субботу их освящают. У русских крестьян на Пасху был обычай ходить по домам, поздравлять всех с Пасхой, играть на волынках. Также обязательно поздравляли хозяина, всю его семью. Таких людей называли волочебниками. Эти слова означают «поющие под окнами», а обычай носит название «хождение волочебников». Послушайте, какие песни они пели. «Идут, бредут волочебники, Христос воскрес, Сыне Божий. Волочебники, люди добрые, Христос воскрес, Сыне Божий. Иисуса Христа величают, Христос воскрес, Сыне Божий». Ребята, скажите, пожалуйста, какие же слова повторялись в этой песне? И мы правильно услышали «Христос воскрес, Сыне Божий». После службы в домах накрываются праздничные столы, за которыми собирается вся семья. В храмах тоже предполагаются свои угощения, заранее освященные куличи и Пасхи. Пасхальное торжество длится 40 дней до праздника Вознесения. Но самое важное – первая неделя, которая называется Светлая Седмица. Все 7 дней в храмах открыты колокольни. Каждый может подняться туда, особенно ребенок, и научиться играть на колоколах. Когда бьют во множество колоколов, звон получается необыкновенный, и он называется трезвон. Не только церковные песнопения и колокольные звоны звучат в светлую пасхальную неделю. Также вечером в концертных залах можно услышать праздничные произведения, написанные композиторами специально для этого торжественного дня.
Мелодия пасхального тропаря звучит в 4-й части сюиты, написанной для 2 фортепиано Сергея Васильевича Рахманинова. Вот как рассказывает об этом сам композитор. Одно из самых дорогих для меня воспоминаний детства связано с 4 нотами, которые доносились с колокольни Новгородского Софийского собора. Я часто слышал их, когда бабушка брала меня в город по праздничным дням. Звонари были артистами. 4 ноты складывались во вновь и вновь повторяющуюся тему. 4 серебряные плачущие ноты, окруженные непрестанно меняющимся аккомпанементом. Несколько лет спустя я сочинил сюиту для 2 фортепиано в 4 частях. Сейчас прозвучит 4-я часть фортепианной сюиты. Ребята, а вы послушайте и постарайтесь услышать колокола. Вы правильно услышали звучание регистров, которые композитор использует в своем произведении, тем самым характеризует колокольный звон. Не только Сергей Васильевич Рахманинов написал музыкальное произведение, где отобразил колокольный звон, но у русского композитора Николая Андреевича Римского-Корсакова есть симфоническое произведение, которое называется «Светлый праздник», и я рекомендую вам его послушать. Завершая наш сегодняшний урок, перечислите чувства и эмоции, которые объединяют музыкальные произведения, картины, связанные со светлым Христовым воскресением. Взволнованно, торжественно, празднично, ликующе, жизнеутверждающе.